Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха пряла свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной утиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травою морскою. В третий раз закинул он невод, пришел невод с одной рыбкой, с непростой рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: «Отпусти ты, старче, меня в море, дорогой за себя там откуп, откуплюсь, чем только пожелаешь». Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтоб рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе». Вратился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо: «Я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку, непростую. По-нашему говорила рыбка, домой в море синее просилась, дорогую ценой откупалась, откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп, так пустил ее в синее море». Старика старуха забронила: «Дурачина ты, простофиля, не умел ты взять выкупа с рыбки, хоть бы взял ты с нее корыто, наша-то совсем раскололась». Вот пошел он к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, разбронила меня моя старуха, не дает старику мне покою, надобно ей новое корыто, наша-то совсем раскололась». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новое корыто». Воротился старик ко старухе. У старухи новое корыто. Еще пуще старуха бронится: «Дурачина ты, простофиля, выпросил дурачина корыто, в корыте много ль корысти? Воротись, дурачина ты, к рыбке, поклонись ей, выпроси уж избу». Вот пришел он к синему морю. Помутилось синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покою, избу просит сварливая баба». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет». Пошел он к своей землянке. А землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичную беленую трубою, с дубовыми тесовыми вороты. Старуха сидит под окошком,
над чем свет стоит, мужа ругает. «Дурачина ты, прямой простофиля, выпросил простофиля избу. Воротись, поклонись рыбке, не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовой дворянкой». Пошел старик к синему морю. Неспокойно синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка. Спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, пуще прежнего старуха вздурилась, не дает старику мне покою, уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовою дворянкой». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом». Воротился старик ко старухе. Что же он видит? Высокий терем. На крыльце стоит его старуха в дорогой собольей душегрейке, парчевая на маковке кичка. Жемчуги огрузили шею, на руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед ней усердные слуги, она бьет их, за чупрун таскает. Говорит старик своей старухе: «Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка! Чай теперь твоя душенька довольна?» На него прикрикнула старуха, на конюшню служить послала. Вот неделя, другая проходит, еще пуще старуха вздурилась. Опять к рыбке старика посылает: «Воротись, поклонись рыбке! Не хочу быть столбовою дворянкой, а хочу быть вольною царицей!» Испугался старик, взмолился: «Что ты, баба, белины объелась? Ни ступить, ни молвить не умеешь, насмешишь ты целое царство!» Осердилась пуще старуха, по щеке ударила мужа: «Как ты смеешь, мужик, спорить со мною, дворянкой столбовою? Ступай к морю, говорят тебе честью, не пойдешь, поведут по неволе». Старичок отправился к морю. Почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Подплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольной царицей». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старуха царицей». Старичок к старухе воротился. Что ж, пред ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей бояре да дворяне, наливают ей заморские вины. Заедает она пряником печатным. В круг ее стоит грозная стража.